Что такое тихая весенняя радость? Это как у меня. Я нахожусь сейчас в прекрасном маленьком городке польском. Ельч-Лясковица. Светит солнышко, оно уже садится. Птички поют, другие летают надо мной. А впереди красивые деревья. За ними чистенькие разноцветные дома. И так тихо и хорошо здесь, где-то горлица поет. Люди счастливы, все улыбаются. Все машины стоят под домом, никто их не ворует. И я тихо радуюсь, что есть места, в которых так хорошо живут люди, и они счастливые. И как бы мне хотелось в таком месте жить. А в Киеве сейчас война. И как хочется, чтобы не было войны ни в одном уголке Украины. Слава нашим вооруженным силам. Слава армии. Одна надежда только на них, что они принесут нам мир. И мы тоже строим нашу жизнь и будем так жить, как эти поляки в этом прекрасном маленьком весеннем городке.